преображение. Зажечь в себе божественный огонь и к миру вышних в чем-то приобщиться. И перейдя, не ощутить границы, как переходит в пальцы рук ладонь. Вот ты, а где-то здесь уже не ты, и он в тебя уже перетекает, как розы аромат свой источают, раскрыв навстречу солнцу лепестки. Я узнаю его по тишине, я узнаю его по утешению, когда приходит он конец войне, когда приходит он конец сомнению. Начнется утро с ожидания дня, рассвет плацдарм готовит для вторжения, и тихо, незаметно для меня готовит он мое преображение. А если бы не так, то для чего мои страдания, горести и муки? Болезненен всегда навоз науки, и сладок плод учительства его.